Вот на улице ветер. Грета у себя здесь не хочет выходить на улицу. Да, Грета? Скажи, что мне там на ветер делать? На ветер, что мне там делать? Косточку тебе еще вот эту положить? Что-то белки не видать. Вкусно. Погода нелетная, когда вот она здесь. Изу у себя здесь лежит, да? Да, Изу? Вот ветер. На улице ветер они не любят. Да, Белочка? Вот так мы. Один там, другой здесь. Другой тоже вот он вышел. Вот я иду сюда, и они за мной идут. Спали бы там. Что вам там не спится? А? И что там и не спится вам? За мной надо хвостиками ходить. Хвостиком надо за мной уходить им. Да, моя девочка. Что такое? А? Что такое? Изу проверяет. Изу, что там проверяет? Давайте, идите туда. А то я здесь надолго, мне погладить надо. Пойдемте. Давайте. Пошли, Белочка. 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 Айда. Пойдем. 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 Пошли, говорю.